Вот костерчик будем разводить. Сейчас сразу комары заели. Комаров много. О. Береста сейчас хорошо снимается. О, какие листочки. А сейчас под жопку подстелим, чтобы жопа не мерзла, на сидушечку. Называется поджопники. Как называется? Поджопники. Ага. Природные. Не промерзает ничего от бересты. Василий говорит, даже дома можно с бересты строить. Да, вот сейчас береста дерется июнь месяц. Хорошо. Так, надо что-то посушивать найти. Василий, а вон я по суше принес. Вон елка валяется. Ага. То береза сырая, то она сразу не загорится с маху. Ее надо разжигать. Ну потом зато загорится, все горит конкретно. И жар от нее. И искры не летят, и угли не летят. Да, искры не летят, угли не летят. Можно спать возле нее смело. Плавно горит, и все. Дело в том, что положил несколько чурок на ночь, и можно не подкладывать. Так они до утра помаленьку горят. Дым идет, все, зверь боится, не подойдет. А сухих что? Сухие подложил они 15 минут, полчаса, если сгорел костер. И все, всю ночь не настаешься подкидывать дрова. А костер потухнет, тоже страшновато. Ехали вон следов сколько. Медведица с медвежатами ходит. На дороге грязь, следы видно хорошо. Завтра на речку пойдем, я поснимаю, покажу вам.